Всем привет! Почему же компрессор, когда накачает первый раз до 8,5 атмосфер, скидывает до 6 и при повторной попытке накачать начинает гудеть и не включается? Поначалу я подумал, что у меня вышел со строя конденсатор. Я его поменял, ничего не поменялось. Потом купил второй конденсатор. Поставил их два конденсатора. По итогу у меня все запускалось, но как только начал красить автомобиль, компрессор уходил в защиту, так как перегревались обмотки, потому что здесь получалось вместо 40 микрофарад 80 микрофарад. Из-за этого шел перегрев. Я начал читать интернет, думать, что делать. В общем, какая тут конструкция. Здесь стоит клапан. То есть получается компрессор накачивает по вот этой трубке в резервуар. И когда отключается, здесь срабатывает клапан, что не дает, в общем, обратно воздуху выходить. Почему не запускается компрессор? Потому что ему, когда тут уже накачано и под давлением, ему тяжело прокрутиться. То есть получается, что нужно было бы сделать? Либо, чтобы была возможность холостого хода, либо вот эту трубку надо было делать длинней, или какой-то резервуарчик ставить, то есть чтобы ему была возможность прокрутиться. Ну, я пошел по проще пути. Я установил вот в заводском исполнении, получается, вот эта трубка прикручивается сюда, здесь стоит клапан и все. Я, в общем, установил сюда обратный водяной клапан. Вот, он разбирается. То есть, кто бы что ни говорил, что он не разборной, он разборной. Вот, и не бойтесь его разобрать. Сейчас я разберу, покажу, что как я сделал. А у меня весь крутится. Ничего сложного нету, но советую, когда ехать все покупать, открутить здесь трубку и здесь снять, потому что вот эти вот все переходнички, я ездил 3 раза на рынок, чтобы подобрать. То, что в интернете говорилось одно, по итогу оказалось другое. Так, в общем, смотрим. Вот эту трубку я открутил. Сюда вставляем тройник. То есть, надо подобрать вот эти вот фитинги. Получается, поехать на рынок вместе с вот этой запчастью, вот этой запчастью. Надо вставить сюда тройник через переходнички. Дальше покупаем обратный водяной клапан. Вот так он выглядит. Вот, сейчас его разберу. Так. В заводском исполнении, сейчас покажу. Вот этот клапан, он вот так перевернутый получается. То есть вот так вот стоит. Нам надо его, чтобы вся эта конструкция работала, разобрать, вынять вот это и перевернуть. И дальше собрать обратно. То есть вот так он в заводском исполнении стоит, скрученный. Вот. Он может показать, что он не разборной, но он разборной. То есть он раскручивается. Вот. Переворачиваем его. Когда я все собрал, у меня вот эта резинка, в общем, начала как бы вылетать и подсасывать воздух. Поэтому я советую сразу ее посадить на клей. Я ее посадил на клей. Вот, переворачиваем это все дело. То есть вы поняли, да? Вот у нас так вот обратный клапан для воды. Водяной обычный обратный клапан. Так вот выглядит он. Мы разобрали, перевернули и собрали все обратно. Сейчас я закручу. Сюда ставится тройничок, ну получается, и два переходника. Я не знаю по дюймам как, потому что я не сантехник, я в этом не понимаю. Я просто поехал на рынок, купил все это дело, собрал. Вот, я расскажу, какой принцип получается. Так, вот это все у нас закручено. Сейчас клапан, как видите, опущенный. При пуске компрессора, я сейчас запущу компрессор, этот клапан поднимается моментально. То есть, пока он поднимается, в этот момент хватает компрессору крутнуться холостому ходу, и он уже начинает работать нормально. Он накачал, накачал, накачал. Как сработал отсекатель, он отключился, этот клапан упал. То есть под своим весом он падает. Вот. То есть видно, да?
Вот. И благодаря этому компрессор, получается, у него получился такой вот холостой легкий старт. То есть он не гудит, не перегревается, ничего. Кондер я тот убрал, у меня остался один кондер, который был заводской. Сейчас я его скручу, все это дело, и запущу, покажу, как оно работает. Итак, вот клапан опущенный. Запускаем. Вот, клапан поднялся. Хоп, клапан упал. То есть все, система довольно простая. Благодаря этому все работает. Компрессор не перегревается, запускается в холостую. То есть здесь нету давления. Чтоб, ну, вы поняли, в атмосферу уходит. Ему проще запуститься. Когда здесь этого не было, здесь в этой трубке давление. И компрессору очень тяжело прокрутиться. Там воздух не закрывал, стравливается. В общем, вот так вот. Пробуйте, ставляйте, все будет работать. Будут вопросы, пишите. Ну, в принципе, тут ничего сложного абсолютно нету. Покупаем обратный водяной клапан, тройник и 2 переходника. Ну, компрессор каждого разный, поэтому лучше снимать трубку здесь и здесь. И идти тогда выбирать. Когда клапан разобрали, перевернули его и собрали обратно. Резиночку посадили на клей. Я на обычный момент. Ну, то есть приклеил ее к металлической пластинке. Потому что поначалу было все нормально, а потом она начала так выворачивать ее, травить воздух. Все. Всем пока. Всего хорошего.